Георгий Ладонщиков. Родная земля. Рассказывает Корнила Милана. Холмы, перелески, луга и поля. Родная, зеленая, наша земля. Земля, где я сделал свой первый шажок, где вышел когда-то к развилке дорог. И понял, что это раздолье полей, частица великой отчизны моей. Была бы наша родина богатой и счастливою, ведь выше счастья родины нет выше ничего. Была бы наша родина богатой и счастливою, ведь выше счастья родины нет в мире ничего.